Разжигается костер, разжигается. Ой, извиняюсь. Ой, разжигаем мы. Ого, ничего себе. На чем это? Вихи. Ой, ой-ой-ой. Бля, я уже далеко дошла. Сколько мы оцениваем сюда себе? Папа, что ты делаешь? Не надо ничего делать. Что ты делаешь? Мама, помаши в кадр. Она очень далеко вообще стоит. Я встала, но мне плохо видеть на видео. Я помню, когда была сухая, слышишь, трава, Ян? Спину надо погреть, мокрая. В общем, сухая. вернемся через 10 Так, секунд. вспыхнул. О, пап, не заслоняй кадр, я ничего не могу снять. В общем, вот такой вот костер зажжем. То есть не костер зажжем, а такая вот штука. Ой, очень жарко. Около стоять, да? Потому что в кадр. Иди сюда, Ян. Набей. Хватит. Ой, дым Не какой. погрейся. Не погрейся. Мы такая, что я теперь сам. Прям подходит-ка. Прикольно. А вернемся через 10 секунд. Прошло ровно 10 секунд. Я считала сама. Если загорится, тушим мороженым. А сейчас с той стороны. С той стороны там не забыть. Сторона не только горит. Через 10 секунд, хотел через 20 секунд. В общем, 22 минут, секунды. Ну, как у карту еще у нас. Через 10 секунд будем возвращаться. 10 секунд прошло. Какой карту еще.